Празднование Международного дня защиты детей по традиции началось с проведения ежегодного фестиваля. Карусель талантов нового тысячелетия в городе проводится пятый год и собирает немало участников. На площади выступили коллективы не только Армянска, но и других городов Крыма и Украины. В этом году это Саки, Красноперекопск, Джанкой, Джанкойский район, Энергодар и впервые Алушта. Открыло праздник карнавальное шествие, в котором приняло участие более 500 человек. Возглавлять его порой Символом праздника маленькой карусельки, Льву Алексу из мультфильма Мадагаскар и герою сказок Дракоши. Такие мероприятия показывают, насколько талантливые наши дети, показывают, привлекают внимание взрослых, что детям нужно внимать, уделять внимание, детям нужно, детей нужно развивать. Детям, кроме школы и уроков, нужно посещать кружки и секции, чтобы было занято их время. И с помощью таких мероприятий дети развиваются, дети общаются. Обширная программа мероприятия была рассчитана на любой вкус. Здесь можно было полюбоваться работами воспитанников Центра детского и юношеского творчества, принять участие в мастер-классах по росписи по гипсу и художественному гриму, а также своими руками сделать обрядовую куклу мотанку. Нам очень нравится. Мы не первый год уже приезжаем сюда. Очень нравится организация фестиваля. Вообще все молодцы. Большое всем огромное спасибо. Ни в одном большом городе такая, такой организации нет, как здесь. Единственный фестиваль, который детям дарит подарки. Что очень им нравится, они бегут каждый год, кричат, когда мы поедем в Армянск. Подведение итогов конкурса «Крымская звезда» накануне Международного дня защиты детей стало хорошей традицией. Свои таланты в творчестве демонстрировали дети с различными функциональными ограничениями. Каждый участник получил подарочные наборы – это краски, фломастеры и другие канцелярские товары. Все, что необходимо для того, чтобы заниматься любимым делом финансирование мероприятия проходит за счет средств городского бюджета в рамках программы социально-психологической реабилитации детей и молодежи с функциональными ограничениями непосредственно и подарки приобретались за счет городского бюджета традиционным стало и проведение в этот день спортивных мероприятий на стадионе юности желающие а это учащиеся школ города могли проявить себя и в соревнованиях по футболу и в легкой атлетике независимо от итогов соревнований поощрены были все участники ведь главное в этот день была не победа, а сплоченность ребят. Я хочу пожелать сегодня детям, чтобы День защиты детей был не только 1 июня, а мы защищали своих детей ежедневно и ежеминутно. Самые веселые, интересные и богатые на подарки мероприятия развернулись на площади киноконцертного дворца «Титан». Разнообразные конкурсы, приветливые аниматоры и веселый клоун не оставили равнодушными ни одного ребенка. Наталья Надеевой, жительница России, посчастливилась побывать у нас в городе практически на всех мероприятиях, приуроченных ко Дню защиты детей. Говорит, такие праздники сегодня редкость. В свое время в СССР очень часто ездила, очень часто такие проводились праздники. Сейчас намного реже. Поэтому мне очень приятно, что в Армянске есть такая традиция встречать гостей проводить праздники для детей. Виктория Мирчева, Руслан Алексеевич, программа новости.